Сердца будут открыты, наши глаза будут открыты, наши уши будут открыты. Просвети, очи сердцем нашего, Господь. Чтобы мы слышали, Господь, тебя сердцем, Господь. Ибо ты сердце видишь, Господь. Ты знаешь наши сердца, Господь. Ты знаешь нас, Господь. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Бог, нам, Дух Святой. Аллегри, аллегри, и ищи, Господь. Мы ждали Господь. Нуждайся, Бог мой царь. И, пускай твоя сила. Твое помазание будет приумножено на этом месте. Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Церковь, присаживайтесь. церковь. Ну, время, когда Господь говорит, это сила, да. И тема нашей встречи ⁇ Ты или тот ⁇ И буду делиться, потому что Дмитрий Александрович, Дмитрий Владимирович, Саша, епископ, да. Знаете, и много откровений на этом месте, много силы на этом месте, много помазания на этом месте. Аминь. Да, аминь. И хочу напомнить вам, как Иисус Христос вошел в свое призвание. Он пришел к Иоанну Крестителю, креститься от него. И когда Иисус Христос крестился от Иоанна Крестителя, он был поведен Духом Святым в пустыню для искушения от дьявола. Дух Святой повел его в пустыню, в бурю, для искушения от дьявола. И там он был искушаем 40 дней, 40 ностей, постился. И пришел к нему сатана. И нам нужна сила, чтобы сатана не мог приступить к нам. Нам нужно слово знать. Аминь. Аминь. И он словом ему, можно старым языком сказать, приделал. И он ушел, там написано, до времени, сатана. И потом Иисус Христос с этой пустыни, с этой бури, с этих обстоятельств вышел в силе Духа. На нем была сила. И он пошел, знаете куда? В свой родной город. И там начал, зашел в синагогу, открыл книгу пророка Исаи и начал читать. Мой самый любимый стих. И пришел на зарез, где был воспитан, и вошел по обыкновению в своем в день в субботник в синагогу и стал читать. Ему подали книгу пророка и он раскрыл книгу, нашел место, где было написано «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим». «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим». Представляете? И Дмитрий Владимирович говорил, он дающий семя сеющему. Сеющему. Он дает нам семена, дает помазание, чтобы мы это семя сеяли чтобы это помазание было выполнено от других людей, чтобы ты мог благовествовать нищим. Послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождения, слепым прозрением, отпустить измученных на свободу. Проповедовать лето Господне благоприятно. И, закрыв книгу, отдав служителю, сел и глаза всех синагоги были устремлены на Него. И Он начал говорить им, ныне исполнилось. Писание сие. Ныне исполнилось Писание сие. Аминь. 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 И знаете, и все люди там, которые находились, они видели, как слово было благодать. Там, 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 следующий стих. И все засвидетельствовали и дивились словам благодати, исходящих из уст его. Словам благодати, которая исходила из уст Иисуса Христа. Это благодать через слово двигалось. И что-то происходило на тот момент. На том месте. И потом Иисус Христос пошел. И, знаете, Он занимался в своей жизни пять сфер, даже шесть. Он наш пример, Иисус Христос. Он первосвященник. Смотрите, Он наш пример. Мы должны подражать Ему, Библия говорит, апостол Павел говорит, подражайте мне, как я Христу. Это наш идеал, на который мы должны равняться. И он делал шесть вещей. Первое, что он делал, это он проповедовал, это он учил, это он молился за больных, за исцеление, за освобождение. Потом он, четвертое, молился за освобождение от демонов и бесов людей. Потом он воскрешал мертвых и благовествовал нуждающимся и служивым. Аминь. Аминь. Вот для чего дается сила от Бога, потому что сила у Него для этих сфер, и Он пришел, чтобы мы как ученики Его, как последователи Его, эти сферы Воспомнили. все заполнили. Он дает нам семя, чтобы это семя умножалось, чтобы было больше спасенных людей, чтобы больше было исцеленных людей, чтобы больше было освобожденных людей. И Он дает помазание на служение. Аминь. Не просто, чтобы ты такой трезвый ходил. Исцеленный. Он дает наделение, чтобы семя это высвобождалось для других людей. Для спасения, для Его Царства. Для распространения Его Царства. Аминь. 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 И знаете, нам нужно показать этому миру почерк Христа. Характер Христа. Представляете, мы, где бы мы ни заходили, чтобы в нем Христос живет, чтобы так люди о нас говорили. Аминь. Вы письмо читаемого и узнаваемого всеми человеками. Твои, тебе должны узнавать, да Он Христос. Ты заходишь в любое помещение, там, где чернота, там от тебя свет исходит. И ты там, где было темно, опа! Библия упала. И свет появляется, видите, как у Юры? На лампе, здесь. Спасибо, Александр Михайлович. И, знаете, есть пример, Саша говорил о Елисе и Иви. Когда к нему подошел, к Иве подошел ученик его Елисей. Говорит, чего ты хочешь от меня? Я хочу, чтобы помазание, которое есть на тебе, на мне было двойнее. Аминь. Чтобы умножение было в нашей церкви, в нашем служении, вдвойне. О чем говорил епископ. Двойное помазание. Но он этого желал, он этого желал всем сердцем. Знаете, мы сейчас говорим, Господь, помажь нас, защити нас, сохрани. Для чего? Помазание должно работать, дающий семя сеющему. Это семена Христа должны распространяться по этой земле. Аминь. Аминь. И знаете, апостол Павел, он говорит, на нем он был помазан, он говорит, меня побивали. День и ночь на дне морском я тонул, побивали палками 40 раз без одного, 49 без одного или 40 без одного, не помню точно. Там постоянно в трудах, постоянно в изнурениях, постоянно забота о церквях. Вот, вот для чего это помазание. Аминь. Аминь. Чтобы мы принесли этому миру Христа своими жизнями. И потом, когда он пошел Иисус Христос, была его знаменитая Нагорная проповедь. Он проповедовал, блаженные алчущие, блаженные чистые сердца, мы бы они Бога узрят. Он говорил, любите врагов ваших, делайте добро ненавидящим вас, благословляйте проклинающих вас, молитесь за обижающих вас. И после этой проповеди он сошел с горы, и за ним и шла толпа людей. И он вошел в город Капернаум, исцеляет там слугу сотника. Потом заходит в этот наим, о чем Дмитрий Владимирович говорил, в этот город он заходит. И знаете, если представить эту процессию, идет Иисус, с ним толпа людей идет. Там есть там множество людей было, с Иисусом Христом. И за Иисусом ходило множество. И множество ищи с похоронная процессия идет с города. Тоже много людей было. И знаете, я там обратила внимание на одно слово. Что Иисус Христос при всем в своем величии, во-первых, прежде всего он там сжалился на этот договор. Да, и он прикоснулся к одру. Что такое одра? Одра это или носилки, на которых выносили покойник, или гроб, другими словами. Он при всему в своем величии, при всем своей святости не боится запачкаться, прикоснулся к этому гробу, к этому мертвому телу этого ребенка. Потому что по закону Моисееву он там должен был 7 дней очищаться. И он при всем своем величии прикоснулся к Одру. Я представляю эту вдову. Она и так ее муж умер. И у нее последняя надежда, сын. Она влажила свою любовь. Она носила его 9 месяцев под сердцем. Она села в него любовь, заботу, внимание. И вдруг последняя надежда умерла. И она идет, эта бедная отдава, за, этим, за этими носилками с его умершим сыном. Все. Мы те же были и сыновья, которые умерли. Но к нашей жизни прикоснулся Иисус Христос. И мы ожили. Аллилуйя! Чему прикасается Христос, там кто оживает. Аминь. Аминь. И он отдал матери ребенка этого. Представляете, у матери... Ну, я не представляю эмоции этой женщины. Я не, ну, я не могу передать. Это, ну, это все, это столько радости. Я помню, когда в Харьков приехал, и соседи выходят. Это множество, твои соседи, твои знакомые, это множество, которые и шли, знали же уже все, безнадежный. Окончательно, конечно, это гроб. Я приезжаю в Харьков, соседи там приходят, тебя Шура говорит, ты представляешь, ты поехал на новое небо, твои родители расцвели. Расцвели. Они цветут. Представляете, как цветы. Расцвели. Yeah. Они радуются. У них, у них есть надежда. У них есть любовь. Они хотят вкладывать в это еще больше любви в тебя. Аминь. Аминь. Знаете, и потом прочитаю. ну, откройте, пожалуйста, брат, эту историю с 11 стиха. После всего Иисус пошел в город, называемый Наим, и с ним шли многие из учеников и множество народа. Когда же он приблизился к городским воротам, тут выносили умершего, единственного сына у матери. И она была вдова, и много народа шло с нею из города. Следующий стих. И подойдя, прикоснулся к одру, несшие остановились. И он сказал, юноша, тебе говорю, встань. И мертвый, поднявшись, сел и стал говорить, и отдал его Иисус Матери Его. Аминь. Отдал его Иисус Матери Его, здоровым, исцеленным, освобожденным, прославляющим Богом своей жизнью. Это счастье. К чему прикасается Иисус, там появляется жизнь, Аминь. там появляется надежда, там появляется любовь, мир и радость. Аминь. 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 И дальше эту историю. Давайте читать. Иисус Христос идет дальше. В это время Иоанн Креститель, который крестил его, который слышал это голос небес, говорит, когда был голос небес, это Сын мой возлюбленный, которое мое благоволение. Он видел голод, который в виде Духа Святого садился на Иисуса Христа. Иоанн спрашивает, посылает учеников, когда они ему рассказали, что там происходит вообще такое. В Израиле. И Иоанн Креститель, когда пришли трудное обстоятельство, посылает своих учеников и говорит, ты ли тот, или искать нам другого, ты ли тот, или искать нам другого. И смотрите, что происходит в 21 стихе. Когда приходят ученики его, и там написано, в это время. Он многих исцелил от болезней, и недугов, и от злых духов, и многие слепых даровал зрение. В это время приходят ученики Иоанна, и в это же самое время Иисус Христос исцеляет, освобождает, восстанавливает, прокаженные очищаются. И он говорит, пойдите, скажите Иоанну, слепые прозревают, хромые ходят, нищим благовествуются. Аминь. В это же время он исцелил, знаете, и эти ученики ушли с вестью к Иоанну и сказали, все правильно, это тот пророк, это тот, это Господь, знаете. И я обратил внимание, Саша говорил два раза за ангела. Пророк Илья говорит, это ангел, который пришел перед лицом моим, все есть, о котором написано. Вот я посылаю ангела моего перед лицом твоим, который приготовил путь твой перед тобой. И ангел был, знаете, смотря на Илью на тот момент, он был странный. Он ел кузнечиков, он одевался очень странно на то время. И часто Господь посылает в нашу жизнь этих ангелов, которые странненькие эти ангелы. Я помню дядю Леню, когда он прислал, котельву, кто помнит. Странненький ангел, да? Но это ангел, и мы пришли на новый уровень. Аминь. Перед лицом Господа послал ангела. Потом я помню, с Натальей Владимировной был в пробации. И там человека эпилепсия напала. И те в пробации тоже не знали, что делать. И мы помолились за этого человека. Это был ангел перед лицом Господа. И что-то произошло в духовном мире. Аминь. Я знаю, к Саше Маршенко, он в трамвае ехал, к нему подошел парень, к которому он подошел помолиться. Он говорит, с этого дня у тебя будет все по-новому. Аминь. И исчез. Ангел пришел. Мы часто не замечаем, ангела бывают странные. Они выглядят, порой бывают, как Илья. Но это ангел, который приходит перед лицом Господа. Представляете, перед новым уровнем. И вот Петя, вот недавно Олег, служил Пете, отвез его в больницу. Тоже ангел. Да, да, Петя Котор, который ангел. вообще черкис. Да, да. Ну, ну, ангел. Знаете? А он живой Живой, значит. Слава да? Богу. И часто Господь присылает к нам этих ангелов, чтобы мы вышли на новый уровень. Аминь. Аминь. Я помню, у нас был брат в когда мы на четвертом этаже, у нас было служение. Артем звали, он такой волосатый, заросший. Мы его завели в дом, покупали, передели, там, позаботились о нем. Говорит, я ангел, я выполнил свою миссию, до свидания. Я пошел. Так бывает, знаете, мы Главное не пройти мимо этого ангела. Аминь. Чтобы мы перешли на новый уровень. Так что... Ангел. Воплоти. И буду заканчивать, да? Повторюсь, да? Господь дает наделение нам на служение. Да, он дает нам жизнь на служение. Аминь. Для служения Ему. Когда он говорил, я вчера читал, Господу Богу поклоняйся, и Ему одному служи. Аминь. Вот для чего дается вообще сила Божья. Помазание высвобождается с неба. Для того, благо, мы благовествовали нищим исцелялись через нас люди, освобождались через нас люди, чтобы Господь через нас действовал свою работу, давал семя сеющему. Он не будет давать свою силу, просто чтобы ты ходил с этой силой, ну сильный такой, классный, знаете, накачался мышцы свои, накачал, и хочешь такой, возле зеркала любуйся, ну и сильный, я помазанный христианин. Он для этого чтобы сила умножалась, чтобы через тебя люди спасали, чтобы через тебя люди исцеляли, чтобы через тебя люди освобождались. Аминь. Аминь. И давайте молиться.